дроны могли целиться в тот самый знаменитый дворец Путина в Геленджике. Правду говорят, как никогда вот украинские СМИ, о том, что они действительно постоянно контратакуют. Это та реальность, которой нам нужно иметь дело и дальше. Это восстание села против города. Собираемся принять об исключении их из списка террористических организаций. Вову не пустили на рейс. Это його первый польот, і как первый блин комом. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо. Tá, quer? На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала, що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі неприкрасні. найкращі, найчудовіші, кадры кадри сьогоднішнього дня и що відбувалось за перебріком. Итак, беспилотники атаковали АЗС в Орловской области, в итоге один человек погиб, и еще пятеро пострадали. По данным губернатора региона Андрея Клочкова, удар произошел в городе Ливны. Сначала на территории АЗС упал один дрон, потом на место приехали сотрудники оперативных служб и станцию атаковал еще один беспилотник. Погиб 31-летний водитель областной пожарной части. Между тем, в Краснодарском крае дроны могли целиться в тот самый знаменитый дворец Путина в Геленджике. По сообщению губернатора региона, ночью были атакованы, цитата, «гражданские объекты» на территории Геленджика. И вот беспилотники конкретно упали в Джанхоте и Кринеце, которые расположены как раз-таки рядом с той самой известной нам, благодаря в том числе расследованию команды Навального, резиденции на мысе Идкапас. Идека... В своем расследовании о дворце Путина Алексей Навальный рассказывал, что именно в Кринеце находится винодельня, При дворце, возможно, туди теж вот мы знаем ми знаємо поки таку інформацію, яка поступает в тому числі від властей регіону. Но підтверджень прямих нет. І попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму. А все одно, вибухи. Пробачте, бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню просочуються в соціальні мережі. До речі, самі не дорогі росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео. Звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення. І наша улюблена частина, як вони це коментують. Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали. Пропаганда сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули з іншого боку. Безкінечно вони переконують свого глядача в своїй про і в тому, що тільки вони знають істину, а ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Они являются реальной властью. Мы никогда не вибирали это наше посольство, как и посольство Китайской Народной Республики. Кстати, посол Талибана, посол Афганистана, вручал верительные грамоты в Пекине Си Цзянпино, вместе с другими послами. Казахстан недавно принял решение, которое мы тоже собираемся принять, об исключении их из списка террористических организаций. Тем более, что Совет Безопасности, он талибов, как организацию террористическую, не объявлял. Там в списке террористов есть, он 12-15 конкретных персонажей. Но самое главное, они являются реальной властью. Афганистан нам не безразличен. И не безразличен для наших союзников, прежде всего в Центральной Азии. Так что этот процесс отражает осознание реальности. Толтенберга, который призвал разрешить удары западным оружием по территории Российской Федерации, можно ли это считать его личным мнением, а не мнением всего НАТО? И как мы это воспринимаем, мы воспринимаем, обращаем внимание, будем на это отвечать. Слушайте, НАТО, НАТО вовлечено в этот конфликт, напрямую вовлечено в конфликт. Это не может быть его личным мнением, он официальное лицо. Он является генеральным секретарем Североатлантического альянса. Так, как мы воспринимаем, НАТО повышает градус эскалации. НАТО заигрывается в военной риторике, впадает в такой военный экстаз. Это та реальность, с которой нам нужно иметь дело и дальше. Но наши военные тоже знают, что делать. Они продолжают специальную военную операцию, uh -huh. При этом чтобы одно... оккупировать силу. При этом одно из заявлений сегодня было, сегодня, что а, НАТО никаким образом не должно вступать в прямой это экспресс... противоречие. Да, это противоречие. Это То есть получается, что они вступают все-таки, близится к конфронтации прямой. Они не близятся, они в ней находятся. поручение чтобы приготовили. Ну, кормите вы там будете хотя бы или пускай питается воспоминаниями? Ну, он хорошо, кормить но На диету дома на лечение поставил. Как, как в рихаб, да, от наркозависимости? Ну да, конечно, да. Он видит, что сознание, поэтому поведем самосознание, поэтому надо вылечить этого человека, который убивает Сандра. Приведем в чувство. Виталий Константинович, ну раз заговорили про вашу родную Харьковскую область, и у вас наверняка больше информации, вы знаете местность там лучше, чем любой присутствующий в этой студии, кого бы мы могли подключить. Объясните нам особенности того, что происходит. Потому что Александр упомянул о том, что готовят они контрнаступление, но в пятницу уже вечером многие украинские СМИ открыто начали говорить, что их контрнаступление там началось. Вот как это выглядит, что происходит на местности и почему сейчас это самый главный, наверное, фронт, который есть. Это мы про север Харьковской области говорим, потому что про другие фланги, я так понимаю, там ситуация чуть получше у нас. Да, действительно, сейчас основной театр действия – это северная территория Харьковской области. Правильно Александр сказал о том, что действительно все основные такие серьезные подразделения вооруженных формирований Украины уже подтянуты туда. И в какой-то мере правду говорят, как никогда вот украинские СМИ, о том, что они действительно постоянно контратакуют. Другой вопрос, что у них не особо это получается, то есть прорвать нашу сейчас линию, то есть куда у нас уже наши подразделения вышли, закрепились, у них не получается. То есть они пытаются, да, подтягивают новые резервы, используют западное вооружение, конечно же, в основном, то есть у них сейчас, по сути, и не осталось другого. То есть если говорить о каких-то остатках еще с, от стран Варшавского договора, и опять же, те же чешские вампиры работают постоянно, много, и не только по территории Белгородской области, и внутри используются постоянно, и в пивидроны в том числе. Но э, в чем действительно проблема для наших подразделений сейчас, то что линия фронта достаточно расширилась уже по, по всей территории, вот Волчанский, Харьковский район они уже соединили, она растянулась, и естественно, для того, чтобы сейчас сдерживать вот эту орду, которая подтянулась туда, э, нашим ребятам нужно уже не столь продвигаться вперед, а действительно стараться закрепляться на тех позициях, то есть утвердить тот успех, поддержать те населенные пункты. их там не так много, но там по-прежнему проживают население, это люди. вот и нужно отметить, что эти люди находятся под постоянным стрелом. то есть только вооруженное формирование Украины отступает, сразу же наносится удар, независимо, при том они даже видят, независимо от того, есть там люди или нет многие считают, что вот если они там антипутинцы, да, то враги Путина, это значит их друзья. И вот многие Многие вот такие вот товарищи уехали в, в Украину, рассчитывая, что там их примут с открытыми объятиями. Оказалось, что не так. Оказалось, что там вообще другая ситуация. Во-первых, они приехали русские, русскоязычные. Во-вторых, знаете, там же там же разлом не только по поводу языка, там еще и культурный разлом. То есть это архаика. То есть вот. Вот то, что там пришло к власти, это восстание села против города. И вот этот архаичный, архаичный, национализм, им вообще все равно, за Путина они или против Путина, для них они москали и все. И никогда своими не будут, потому что они чужие. Да нельзя. И я прямо вот вижу, я смотрю, читаю блоги, вижу видео, как снимают, и вижу, как как это тяжело приходит понимание а, к тому, что вот, вот они сделали неправильный выбор. Враг врага это не обязательно друг. Это не тот случай. А позвольте я прямой задам вопрос, который вот мне сейчас пришел во время нашего диалога. А Господин Зеленский, вот для этих людей, которых вы говорите восстание села а, против города, а, он. А, он москаль? Он. Он кто? Но не вы, их, вы, а? очень, вы очень правильно сказали, когда, Юрий, когда сказали, а почему Зеленский употребляет слово «рожка». Во-первых, оно на, на английский, это не переводится, если переводится, то не обидно, да, это исключительно для внутренней аудитории, для того, чтобы вот этих соляков-рогулей быть на одном уровне и как бы вот разговаривать с ними одним языком. Я очень прошу прощения, да, я, это не относится вообще вот к украинской культуре, там, Малороссийская. Я согласен, я это, абсолютно... Это, это Но, значит, Олег, я ж не буду делать вид, что я не имею корней да, в соседней стране. Да. Но он все-таки вот употребляет это. эти слова. Да. Для того, чтобы быть своим. А для них он свой, вот на ваш взгляд? Но он старается, и да, вот на да, вот да, вот этой вот антироссийской риторике он более-менее, да. Более-менее. Да. <GO av> ну хотя рейтинг у него, видите падает, сейчас очень сильно падает. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують. А потом Тож, Тоже, і и як как и завжди, сделали невероятную подборку соціальних мереж россиян. Вову не пустили на рейс. Это его первый полет и, как говорится, первый блинкомом. Но мы не сдаемся и попробуем сделать это еще раз. Москва. Еще один кусочек позднего путинизма специально для обманутого россиянина Подмосковья. Рассказовка. Положена плитка. Ой. Забыли положить плитку. А, и так все идет. Это еще нормально, братан. Это ты еще линолеум в бесплатной поликлинике просто не видел. Вот она. Если матушка снимет. Бесплатно, бесплатная поликлиника. Для каких за что? Вот так вот. Вот она скрепа. Еще годик-два и переименуем канал в обманутый ландшафтный дизайнер. как вы уже слышали, чудесную историю из России, в которой переплетается, да чего только не переплетается. Итак, как ее подают кремлевские СМИ? Из-за 18-летней девушки все началось. Первое, зафиксировали. Во всем виноваты женщины. Жена ненавистничество, презрительное отношение к женщинам. Что же произошло? Итак, бывший этой девушки напал на ее нынешнего парня. И девушка, конечно, виновата в этом, да. Так вот, девушка пожаловалась своему отцу, который каким-то чудом выжил на войне в Украине и вернулся в российский город со своими сослуживцами. Она пожаловалась ему на своего бывшего парня. И этот отец вызвал на стрелку маленького пацана, я не знаю, сколько ему лет, 18-19, ну, немного, и вот эти здоровые лбы начали ему предъявлять за то, что он напал на другого парня, этой девушки 18-летней. Но парень оскорбления сдерживать не стал, зафиксировали и позвал своих друзей. То есть, с одной стороны, у нас банда из наемников ЧВК, с другой стороны, у нас банда из сериала Слово кое-кого. И вот они в мощном замесе просто прогнали этих наемников, которые думали, что смогут помыкать молодежью в России. Пока вы там в окопах друг друга согревали всем известными вам способами, молодежь в России тоже времени зря не теряла, готовилась давать вам отпор. Я потому и говорю о гражданских войнах в России, о многочисленных гражданских войнах. Сейчас жалуются пока что наши мальчики на нехватку денег, на отсутствие льгот, гарантий, а скоро они будут свое брать силой. И это молодежь, увидев, что перспектив в жизни у них нет, как вы думаете, они будут зарабатывать себе на жизнь, на дорогие машины? Ну, возможно, будут просто отбирать эти дорогие машины у детей депутатов, но, возможно, дети депутатов будут собирать собственные банды. И на каком-то пайке держать этих голодных малолеток. Так что очень интересно сейчас наблюдать за Россией. Прямо второе, третье, четвертое дыхание открывается каждый день. Лишь подумав вечером о том, что как я устал от этих новостей, я с невероятным интересом ныряю в новую порцию из этого зоопарка. Порцию информации. Далі, звісно, буде Допоки існує Російська Федерація. допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас, в них буде палати і горіти щоденно. А отже, ми друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписатись на YouTube, канал Курбанова лайф коментуйте, почути побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.